Я в этот раз даже сам не заметил депрессию, ну, если можно так назвать. Мы все знаем, что ее не существует, как говорил классик, да? Вообще, я понял то, что депрессии не существует. Я, короче, сам себе не мог в этом признаться. Я такой, да у меня все. Я рок-звезда, мне я рок-н-роллю вешу, тусуюсь, бухаю там, эти все. А на самом деле очень, ну, грустненько все это проходило. Вот, но этот... Такое надо. Я даже, можно сказать, соскучился чуть по этому. Черная полоса — это тоже весело. Веселее, чем белая.